Костер грустит, забыт в ночи. Хоть плачь один, хоть закричи, дрожит, будто сразу затухая, то разгораясь, будто воскрешая. Лишь ветер улыбался, пролетая мимо. Он подлетал к костру так смело, то вдруг терялся в высоте, то пропадал вдруг в темноте. И лишь костер беззвучно так застонет, тихонечко во мраке пропадать он станет, и скоро вдруг исчезнет без следа, и ночь совсем останется одна. Дрожит костер, тихонько потухая, осталась рядом только ночь глухая. Все скрыла этой ночи тьма. Я у погасшего костра стою одна.